год вошел, естественно, как самые корпуса, земельный участок 3,5 гектара. В дальнейшем мы заключили договор аренды на 5 лет, это 4,4 гектара, где провели благоустройство и сделали определенный парк. В течение 5 лет, даже нет, там есть, в течение 4 года я пишу постоянно письма в администрацию города Бердска с просьбой о выделить земельный участок для того, чтобы создать парк, то есть еще дополнительно 18 гектар. Для чего это необходимо? Жители города Бердска активно посещают нашу территорию. Реально все желающие уже не помещаются в зоне отдыха. Отдыхающие, которые лечащие, отдыхающие гости нашего санатория не могут проводить определенные медицинские процедуры и просто времяпровождение в парке, потому что особенно в летнее время заполняемость всего, в день проходит порядка 700 человек. Территория открыта, свободный доступ, мы не закрываем и не планировали никуда его закрывать. Именно для этого тот участок, который соприкасается с нами, 18 гектар, мы планируем из него сделать именно спортивный центр, сделать реконструкцию, сделать велодорожки, это уличные спортивные тренажеры, все для отдыха, цивилизованного, нормального отдыха.